Улица Охотников, дом 25, подъезд номер 1. Сегодня завершаем ремонтные работы в данном подъезде. Последние штрихи. Косметический ремонт выполнен. Местами подремонтированы полы. И были как нужны. А так все побелено. Штукатурено, шпаклевано, выровнено. Покрашено, покрыто лаком. Ящики почтовые оставили старые. Жильцы попросили оставить эти ящики. Повешали наши досочки. Сейчас будем вешать по объявлению на входную дверь. Аккуратненько не будет тамбур. Работу выполняет управляющая компания ЖКХ Кировский. Позу.